Перед началом видео небольшой вопрос к владельцам солнечных станций. Если ваша станция уже работает хотя бы 1 год, откройте проектный расчет или проект генерации, который вам предоставили при покупке. Сколько энергии должна была вырабатывать ваша станция по расчету и сравните это с физическими данными. Обязательно напишите в комментариях, какая мощность вашей станции, какая годовая генерация была заявлена в проекте и насколько она совпадает с реальной выработкой сегодня. Думаю, многим будет полезно сравнить результаты разных объектов, разных регионов и разных типов оборудования. Наша компания занимается проектированием солнечных электростанций, и один из самых частых вопросов, который мы получаем от заказчиков, связан именно с точностью прогнозов генерации и финансовых моделей. Сегодня на реальном объекте покажу, почему расчетная и фактическая выработка не всегда совпадает, какие факторы чаще всего упускаются из виду и как эти отклонения можно учитывать еще на стадии проектирования. Разберем действующую станцию мощностью 15 киловатт, сравним данные расчетной модели и фактической генерации и посмотрим, какие физические процессы оказывают наибольшее влияние на итоговый результат. За последние годы появилось большое количество онлайн-калькуляторов, AI-сервисов и облачных платформ для расчета солнечных станций. Они позволяют быстро получить прогноз генерации, оценить окупаемость и подобрать оборудование. Безусловно, это полезные инструменты, но любой расчет остается математической моделью. Результат зависит только от того, насколько подробно в этой модели описана именно физика конкретного объекта. Температура модулей, угол установки, ограничения инверторов, загрязнение поверхностей, потери в кабельных линиях, особенности мониторинга и локальные климатические условия, способны заметно влиять на итоговую генерацию. В инженерном проектировании важно получить красивый прогноз выработки, а самое главное понимать, какие допущения лежат в основе этого прогноза. Мы отдельно анализируем коэффициенты угла падения света, температурные потери, фактический КПД оборудования в различных режимах работы, загрязнение модулей, электрические потери и особенно эксплуатация объекта в конкретном регионе. Сейчас я покажу вам реальную солнечную электростанцию мощностью 15 киловатт и сравним три вещи. Прогноз программного обеспечения до монтажа, данные системы мониторинга и фактическую генерацию по результатам эксплуатации. На этом примере хорошо видно, какие отклонения являются нормой, откуда они возникают и как их учитывать еще на этапе проектирования. Многие владельцы солнечных электростанций сталкиваются с одной и той же ситуацией. На этапе проектирования они получают прогноз генерации, рисуют финансовую модель и срок окупаемости. После запуска станции начинается эксплуатация. Появляются реальные данные, выясняется, что фактическая выработка значительно отличается от расчетной. Само по себе такое расхождение не является ошибкой. Вопрос заключается в другом. Насколько это расхождение прогнозируемое и какие факторы были учтены при проектировании. Итак, разберем действующую станцию мощностью, как я уже говорил, 15 киловатт. Сравним расчетную генерацию фактическими данными эксплуатации. И я покажу, как физические процессы чаще всего приводят к отклонениям от прогноза и как их учитывать на стадии проектирования. Для расчета использовалось программное обеспечение одного из популярных европейских производителей инверторов. Прогнозируемая годовая генерация, вы видите, составила около 23 мегаватт-час в год. По данным коммерческого учета, эта же станция, то есть фактическая генерация этой станции составила 21 мегаватт. Разница находится в пределах нескольких процентов. Для многих объектов это нормальное значение, но задача инженера заключается не в том, чтобы объяснить расхождение после ввода в эксплуатацию, а в том, чтобы понимать его причины заранее и спрогнозировать, именно исключить, чтобы точность расчетов приближалась к точности и к той выработке, которая будет в перспективе. Чтобы разобраться в этом вопросе, необходимо посмотреть не только на программный расчет, но и на реальные особенности оборудования и условия эксплуатации. Первый фактор связан с архитектурой системы. В расчетной модели часто используется упрощенное представление оборудования. В реальности часть модулей, вот, непосредственно на данном объекте, подключен через микроинверторы с ограничением выходной мощности. То есть у нас использованы солнечные панели 550 Вт. На каждый микроинвертор подключено по 4 таких панели, но мощность микроинвертора составляет 2 киловатта. Соответственно, больше 500 Вт на 1 МППТ
этот инвертор выдать не может. Это называется клиппинг, и это правильно. В период высокой солнечной активности фотоэлектрические модули способны вырабатывать мощность выше уровня, который микроинвертор может передать в сеть. В результате возникает эффект ограничения мощности, который мы так и называем клиппинг. Сам по себе клиппинг не является ошибкой проектирования. Постоянной мощности к переменной мощности позволяет получить больше энергии в утренние и вечерние часы. Но этот эффект необходимо корректно учитывать при прогнозировании годовой генерации. Если модель не учитывает реальные ограничения оборудования, расчет может оказаться более оптимистичным, чем фактическая эксплуатация, что многие установщики и делают. Дальше у нас идет температура фотоэлектрических модулей. Этот фактор связан с температурным режимом работы солнечной панели. Большинство программ рассчитывают генерацию на основании климатических моделей и стандартных параметров оборудования, но реальные условия монтажа существенно отличаются от расчетных. На рассматриваемом объекте панели установлены на плоской кровле с минимальным углом наклона. В таких условиях естественная вентиляция ограничена, а температура фотоэлементов летом может достигать 65-75 градусов Цельсия. При повышении температуры снижается рабочее напряжение фотоэлектрического модуля, а фундаментальная особенность кремниевых солнечных элементов напрямую влияет на выходную мощность станции. Поэтому при проектировании мы анализируем, кроме инсоляции, еще и тепловой режим будущей установки. Еще один фактор, который часто недооценивают, связан с загрязнением поверхности панелей. Для объектов с углом наклона 25-35 градусов, мы уже говорили в наших видео, атмосферные осадки частично обеспечивают самоочистку модулей. На плоских же кровлях ситуация выглядит по-другому. При небольшом угле наклона солнечных панелей накопление пыли, песка и органических загрязнений, а также атмосферных аэрозолей происходит значительно быстрее. Для южных регионов Испании дополнительное влияние оказывают эпизоды Калимы и перенос мелкодисперсионной пыли с Северной Африки. В зависимости от условий эксплуатации реальные потери от загрязнения могут заметно отличаться от значений, заложенных в стандартной модели. Поэтому график обслуживания и очистки модулей является таким же важным элементом проекта, как и выбор инвертора или конструкции крепления. Иногда причина расхождения находится не в генерации энергии, а в способе ее отображения. Современные солнечные станции часто состоят из оборудования разных производителей. Инверторы, микроинверторы, счетчики, системы диспетчеризации используют различные протоколы обмена данных. В результате одна и та же энергия может отображаться совершенно по-разному, в зависимости от архитектуры мониторинга. На объектах с AC куплинг — это когда схема подключения, при которой солнечная станция и аккумуляторы и нагрузки соединяются между собой через сеть переменного тока. Часть выработки может учитываться как снижение собственного потребления объекта, а не как отдельная генерация в основном интерфейсе мониторинга. Анализ станции всегда необходимо проводить по данным коммерческого учета и технических измерений, а не только показаниям мобильного приложения. Программные комплексы для проектирования остаются важным и отличным инструментом инженера. Но любой расчет является математической моделью, которая должна дополняться пониманием физических процессов, особенностей конкретного объекта. На практике точность финансовой модели определяется не выбором программы, а качеством инженерной проработки проекта. Даже от того, как расположены рейлинги, зависит температура панели. Ограничение мощности оборудования, температурный режим, загрязнение модулей, потери в кабельных линиях, архитектура мониторинга, десятки других факторов формируют итоговый результат эксплуатации. Именно по этой причине при разработке солнечной электростанции важно понимать, какие допущения лежат в его основе. В нашей работе мы уделяем основное внимание именно этим факторам. В нашей работе мы уделяем основное внимание именно этим факторам. Это позволяет формировать реалистичные модели генерации и принимать инвестиционные решения на основе технических данных, а не усредненных предложений. Если вы планируете строительство солнечной электростанции, закажите профессиональный расчет и проектирование. Ссылки на наши услуги находятся в описании под видео. Всем удачи и добра!